Чудесного времени суток. Давайте сегодня поотвечаем на вопросы. Наверное, будут коротенькие, скорее всего, видео у нас про простудные заболевания. Сейчас с вами коснемся. Ну и вопрос следующий. Лающий кашель у обоих детей. Хотя перед болезнью, да, было хорошее состояние, вроде бы прекрасно дети провели время и с мамой, и с папой. Вроде бы всем уделили внимание, все хорошо, все прекрасно, замечательно. Здесь что мы можем, да, посмотреть, на что поискать. Либо дети были в стрессе перед этим, да, какая-то ситуация, да, в семье, может быть, происходила, особенно если родители в разводе, например, да. Здесь не очень ясна ситуация, вместе родители или нет. И когда, да, и одного родителя они получили, и второго родителя получили, да, в доступ, и все хорошо, все замечательно. Наконец-таки, да, вот стресс этот схлынул, ребенок, да, расслабился, и организм просто ушел, да, в такую фазу отдыха, расслабления, восстановления, в том числе, да, и через болезнь, может, это запустилось. Ну и дальше еще второй вариант. Здесь стоит поисследовать маму, в первую очередь, да, как она относится к папе и как у нее самой, да, с организмом. Так бывает, что дети быстро первые сами реагируют на что-либо, а уже мамин организм там через какое-то время спустя тоже начинает заболевать. Просто взрослый организм более устойчивый, психика более такая, да, устойчивая, и не так быстро все это происходит. У нас есть какой-то запас сил, ресурсов на то, чтобы, да, там что-то сдержать, подавить, на что-то, может быть, не реагировать, что-то отложить немножечко в какой-то дальний ящик. И вот здесь вот это вот нужно как раз-таки поисследовать, да, что у вас происходит. Ну и про лающий кашель еще, да, как вариант. Знаете, как лающий кашель, он такой лающий, да, на кого лаять-то хочется? Ребенку, может быть, да, если он достаточно взрослый, и у него есть какие-то там, ну, отношения в школе, отношения в садике, может быть, воспитатели там и так далее. Но все-таки так или иначе больше и в первую очередь и больше всего смотрим маму, на кого хочется полаять, да, погавкать, на кого, да, но не получается или не получилось, или что-то сказать и так далее. Здесь, конечно же, на этом я бы изначально поставила акцент, поисследовала эту тему, как она у вас там происходит. Задавайте свои вопросы, будем на них отвечать потихонечку, снимать видео, выкладывать их, и, может быть, это кому-то еще пригодится, будет полезно. Всего вам самого замечательного, будьте здоровы, подписывайтесь, ставьте пальчик вверх, и жду вас на личных консультациях.